конечно, уже почти на закате дня мы не могли забежать в наш любимый лесочек, чтобы найти там вот эту красоту. Самый мой любимый гриб — это подосиновик, вы уже, наверное, знаете. Единственное, огорчает, что этот лес почти весь скоро снесут. Видите, красные метки. Здесь будет проходить газ. Угу. Между деревнями. Меня это немножко смущает, потому что это наш любимый лес. И здесь мы раньше постоянно собирали красивые, самые классные подосиновики. Да, Федень? Да? Может быть, успеет Господь нас еще порадовать здесь. Может, в этом сезоне еще что-то насобираем. Пока только один грибочек.